смешного, урод. У меня заболевание. Я скажу, что у тебя говнюк. Держи его. Держи крепче. И не вставай, урод. Похоже, он располнял. Я не знал радости всю свою гребаную жизнь. Говорила, что мы одна семья. Я думал, что моя жизнь — это трагедия. Теперь я понимаю, это гребаная комедия. Рэндалл, большое спасибо. Я не хочу. Что? Не бойся, Гарри. Ты можешь идти. Вали. Жди поезд, стойте! Открой чужие двери! Да не бедпопаш. Это было впечатляюще. Когда мы беседовали перед шоу, вы сказали, что это не политическое заявление, верно? Верно, политика тут ни при чем. Я лишь пытаюсь рассмешить людей. И как успехи? Доброй ночи. И всегда помните, такова жизнь. Хватит ржать, псих, это не смешно. Заслужил. Нет, постой, нет.
Что смешно? Я придумал шутку. Не расскажите ее мне.